Заканчивается программа. Это у нас Кроношпан. Отрыв панели. С обоих концов. И Кастамону. Завершающая часть программы. Без отрыва. Так, без отключения вакуума. Под вакуумом. Порядка 6 миллиметров. С обоих сторон. Вакуум отключился. Вакуумный прижим. Сгибание 7 миллиметров на конце. Вакуум отключился. На Кастамону. Сгибание. Практически нету. 1 миллиметр с этой стороны, ну и с этой стороны там тоже около миллиметра. Кроношпан изогнулся. Кастамону.